улететь вместе с ними. Ведь мой отец король. Ква! Папа, что от меня надо? Милочка, мы жабы. Мы самые главные в этом болоте. Вот. Вот это мой сын. Теперь это твой жених. Жених? Конечно. Мой сын тобой аквачарован. Прикидеться-то, только уж больно худо. Ничего, сейчас мы ее подкормим. Эй, Паша и Квакуша, несите сюда угощение! Какая? Ничем ей не угодишь! Не угодишь! Не угодишь! А может, мы ее споем, станцуем и кошачий концерт закатим? Нет! Концерт! Нет! Ну, мама, давай! Одна!
же мне делать? Роите дом, жуйте грязь кругом. Я не верю, что отныне будет здесь мой дом. Вы так красотки! Пойдите, точь-точь! До вас я, пожалуй, жениться не прочь! Я право не знаю! Подбросьте смущение! Ведь это так лестно! Мое предложение! Разрешите представить вам моя невеста! Желания затихли. Кого предпочел я прекрасным жучихам? Кому посвящал свою пылкую лиру? Погиб нас, девчонка! С ума себе, Смира! Ну, будьте хоть вы моей женой! Мы прилетели в нужной стране, и все на чьи-то точки, и все на чьи-то точки, и все на чьи-то точки.
кажется, я навсегда останусь в этом лесу. Я ошпарю ее кипятком, ощиплю все перья и наделаю перин и подушек. Тьфу, сумки забыла! А это кто? Да это же девочка. И примиленькая. Как? Как тебя зовут? Дюймовочка. Пойдем со мной в дом. Я тебя накормлю и обогрею. Пойдем, у меня в норке тепло. Ты согреешься. Опять сумки забыл, да что ж такое-то? Прибрала. Все ли я подмела? Да, чуть не забыла про чулан. Это же ласточка. Это та самая ласточка, которая пела мне колыбельную. Милая ласточка, какая ты холодная. Тебя надо согреть. Спасибо, милая девочка. Спасибо, Дюймовочка. Ну как ты попала сюда? В тот вечер, когда я баюкала тебя, мне подбили крыло. Еще помню, началась сильная метель, и я не смогла улететь. Ну а теперь смотри, мое крыло зажило, я снова могу летать. Я лечу. Как здорово! Ну вот, я и дома. Несмотря на то, что я мышь, я устала, как собака. Ну, все прибрала, все подмела. Да, госпожа мышь. Скажи, ведь я еще не старая? Конечно, нет, госпожа мышь. И в этом сером платье весьма привлекательно? Очень. Ой. Но моя доброта меня погубит. Ну, что стоим? Мы есть сегодня будем? Одна и одна.
на рыбу дерет. Могу с прискорбием признаться, вся жизнь как плохая. Чтобы заниматься своей собственной судьбой, я выдаю замуж тебя. Замуж, но... Что значит но? Ну, за кого? За самого господина крота. У него шуба из чистого бархата, а цилиндр, а перчатки. Правда, он скуповат и глуховат, но... Для семейной жизни это не имеет решающего значения. Но я не хочу замуж. А тебя, милочка, никто не спрашивает. Главное, что он хочет на тебе жениться. Хотя мог найти себе более достойную невесту. Здравствуйте, дорогой господин крот, какой чудесный день! Как хорошо, что вы пришли ко мне в норку. Присаживайтесь, дорогой господин крот, я так рада, что вы пришли ко мне. Добрый день, госпожа мышь. Возьмите, пожалуйста, эту коробку и раскройте ее. Это же свадебное платье! Какая прелесть! В этом платье венчалась моя пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-бабушка. Я хочу, чтобы моя невеста надела это. Надевай! Впрочем, можно обойтись только фатой. Но почему она молчит? Я хочу слышать ее голос. Поздоровайся, слышишь? Здравствуйте, господин крот. Громче. Здравствуйте, господин крот. Громче, он не слышит. Здравствуйте, господин крот. У нее очень милый голосок. Я хочу, чтобы моя невеста меня поцеловала. Ну? Она плохо слышит? Нет. Чего ты стесняешься? Ты же станешь моей женой. Музыку. Зовет в глубины, мир темнее ночи, навсегда затих. Скоро станешь крошка, ты женой кротиной, это значит станешь главной из кротих. Скоро ты привыкнешь к темноте молока и забудешь, верю, про слепящий свет. Ты крота женою станешь очень кроткой, проживем мы вместе много черных лет. Ты будешь жить заботой о кроте в темноте, в темноте. Thank you.
Дорогой господин Крот. Извините, господин Крот, но я не могу вас поцеловать. Это еще почему? Потому что я вас не люблю.